Друзья, всем привет, солнечного Краснодара. У нас сегодня плюс 30, жарище, капец. Кстати, друзья, кто хотел дома с ремонтом, с мебелью, с техником, это новые дома. Сейчас застройщики перестраиваются. И, 2%, к сожалению, строят дома уже с мебелью, с новой, с техникой, с кухней, с холодильником. Полностью упаковывает дом. Вот. Есть такие дома. Кто хочет такие дома, это не вторичка. Это абсолютно новые дома с новой мебелью. Цены очень приемлемые, так что звоните, все расскажу, покажу.